Это по наводке Сергея Семенова. Присланное Сергеем Чиненовым. Ольги Оськиной. Сергей Семенов По заявке Сергея Чиненова объявление... Нет, не по заявке. Сергей Семенов прислал в 2014 году, прислал Ольге Оськиной каким-то непонятным нам сейчас соображением эти стихи. Ну, я думаю, что понравится. Арсения Тарковского. Никого со мной нет. На стене висит портрет. По слепым глазам старухи ходят мухи, мухи, мухи. Хорошо ли говорю под стеклом твоим в раю? По щеке сползает муха. Отвечает мне старуха. А тебе в твоем дому хорошо ли одному? Следующая остановка электроугли. Электроугли. Дверь закрывается.